ход мысли теряет. Ну и что? Он уже не знает, как он выгнуться. Ой, я же хотела хоть чикнуть. Да? Лаки. Лаки. Тут Лаки. Так сильно любишь меня. О, божечки мои, божечки. Малышек. Малышек. Такой прямо... Я такой впервые вижу. Ну, вот говорят, энергия у тебя. Да, говорят, это животные похожи на своих хозяев. Лаки. Да. Вот. Ну, я к чему говорю? Приходят к ней и говорят: Устинья, быстренько, там твоя дочь, а у нее была Вера старшая, по поводу пошла, и там случилось ЧП. Что случилось? Она яйцо вот как будто как вот разбили, и оно не просто, а в крови яйцо. А яйца и иглы делаются насмерть. Ладно, там болезнь, а вплоть насмерть. И я к чему вот этот случай-то вспомнила? Баба Устинья, бабушка моя, собирает, она такая щупленькая, всегда чистенькая, такая аккуратненькая. Дома чистенькая, как она вкусно готовила. И она идет к колодцу, и берет она кол осиновый. Я вот к чему говорю? И приходит, и что-то там говорит, или молитвочку, или заговор, и втыкает в это яйцо. Идут домой. И через там, не буду врать, это очень же давно, из детства. Приходит женщина, открывает так калитку и говорит: молодец, Устинья, знаешь, знаешь. То есть, если здесь мы можем позвонить, а раньше что-то, понятно, не было. Понимаешь, как работали? Да. И когда ты удаляешь вот это, та, которая тебе сделала, она не сможет, она придет, ты увидишь, кто тебе это сделал. Обалдеть. А ты вот 2 страницы не развернуты, а вот так вот написано переход. Я отдала одну читать, и она потерялась. Заиграли. То есть это физики, да? Нет, это сейчас вот другой переход. И там было много раз написано. Это было в 2003 году еще. Представь, да? Все. Что нас вот ждет, но и тогда это как-то не доходило. И там смысл такой, что придет время, коснется каждого живущего человека нашей планеты. Не имеет значения. Там ты папуас или кто. Вот это кармическое коснется каждого. Никому никуда не деться от этого. И вот этот период. Позже я читаю Тихоплавов, что придет время, и на глазах будет такое происходить, как будто вот, ну, меняться вот будет. Не надо бояться, что старое будет рушиться. В том плане законы, вот это вот все не будет действенным, будет другое. Блин, на смену им. Куда мы попали, блин. Это уже... Но опять же так не говорится, что куда мы попали. Надо благодарить, мы пришли не напрасно в это время. Вот именно нам и доверило это время, что мы сильные, мы продвинутые, ты одно говоришь другое. Внутри, может, есть страх, но нам Гуруджи в помощь, нам многое, и многие люди. И надо встречать ветер перемен. Замечательно. С ветром перемен. Великолепную гречку с белыми грибами. Это что там? Очень вкусно. Спасибо огромное. Ну, я с душой. Да, очень вкусно.